Пресвятая Ты чистое тело, самая честная кровь Твоя. Молюсь и помилуй, прости мне все прегрешения, мои воли и невольные. Между словами же делом, ведение и ведение. Потом меня судьи на причистить это таинство, восстановление грехов и жизнь вечно. Аминь. Вечер это тайна, ты не Божий причастником я прими. Небо врагом тайны поверим. Не лад занятый дам я, пою за ног разбойник исповедай, помимо Божьего царствия тайны. Да не в суд или в осуждение будет не причастие, причинить тайн, новое исцеление души и тела. Аминь. И чистое тело и кровь Господа Бога, Спаса нашего Иисуса Христа, причащается раз Божий. Восставление грехов его и жизни вечно. Аминь.